На самом деле есть операция против храпа. Я предложил ее папе, и он сказал, зачем? Я нормально сплю, высыпаюсь. Он нас обвиняет в том, что мы слишком чутко спим. А мы не спим. Мы очень чутко не спим. Я бесит, что папа ничего не пытается с этим сделать. Он максимум обещает не храпеть. Коронное у него это лечь на бок и храпеть дальше. Все.